Россия не была. Но я тоже попробовала русский водка. Ну и как? Первый раз и последний раз. Почему первый раз и последний раз? Я встречала три мужчины русские. Они говорили со мной: пикник, ты кушать хороший по-русски говорит? Я говорю: конечно, хочу. Если ты хочешь, надо выпить русский водку. Они дали полстакана. Я сразу полстакан. Хочу попробовать. Пила полстакан. Полчаса дальше. По-русски, по-тайски, по-английски забыла. Не умею. Голова болела. Лицо поменялось, свет гаснет. Три мужчины видели и говорили: ой, ты мало пила. Давайте еще полстакана, не будет болеть. Я говорю: еще полстакана, не буду болеть. Правильно, буду умирать.